Всем привет, друзья! Приветствую вас на своем канале. Сегодня у нас Opel Zafira 2007 года, 1.6 бензин. Здесь будем полностью доставать мотор, будем его скрывать, он нереально жрет масло. На 1000 километров уходит у нас где-то 1,5 литра. Что ж, тогда мы будем начинать. Поехали! Защиты у нас уже все сняты, мы это не будем показывать, убрали нижнюю защиту, убрали боковую защиту. Ну, показывать, я думаю, это не так уж и важно, как они крутятся, вы это поймете сами. Дальше снимаем обязательно клемму, помним, я это каждый раз говорю, мы ее уже сняли. И для нашего удобства мы, наверное, снимем жабо. Помню, как-то в одной Зафире я немножко протупил, когда менял топливный фильтр, так же самое убрал дворники. Потом уже понял, что этого делать не надо было. Был такой немножко у меня бук. Видим, здесь у нас оно разбирается с двух частей, вот здесь вот она откладывается, так же самое у нас идет с той стороны. Дворники у нас останутся на месте. И чтобы нам было удобнее там лазить со всеми этими фишечками, все там делать, мы убираем отсюда жабо. Верхняя часть у нас снимается легко, просто вытащили резинку, отсюда подковырим рукой, она у нас выезжает вверх, мы ее вытаскиваем. Только обязательно не забываем снять подачу омывателя на форсунке. И дальше у нас тоже пошло все просто, видим, у нас здесь два болта находятся вот с этой стороны. Давайте немножко вам подсветим, чтобы было виднее. И так же самое у нас два болта находятся с той стороны. Откручиваем и вытаскиваем вот эту вот часть на себя. Теперь видим, без жабо у нас получается намного больше места для работы вот здесь вот сзади. Так же самое дальше мы снимаем сам воздухосборник, колбу вот эту вместе с фильтром. Здесь она у нас откручивается, стоит у нас хомутик с этой стороны, он у нас был. Кстати, без жабо до него было намного легче подлезть. Так же самое дальше у нас вот на нем была одна фишка и держался он у нас одним болтом вот здесь. Здесь он у нас входит на резиночки и так же самое вот идет забор воздуха от него. Выглядит он у нас вот так вот, видим, вот он у нас лежит. Дальше, пока мы всем этим занимаемся, мы можем слить антифриз. Пробка у нас находится вот здесь вот снизу, с правой стороны радиатора, возле, если сидеть пассажир, получится вот с этой стороны внизу, ее там хорошо видно. И дальше переходим, наверное, кверху, начнем с клапанной крышки, с передней крышки, все это будем немножко убирать. И так же самое будем осматривать по проводке. Мы немножко продвигаемся по проводке, давайте посмотрим, что здесь у нас как. Видим, от форсунок мы пока еще не отключали. Полезли, вот эта фишка у нас идет вот сюда, надо свет, чтобы было виднее. Дальше у нас здесь сзади уходят еще две фишки. Видим, вот у нас одна вот такая вот и вот вторая, они разные, вы их не перепутаете. Одна из них идет у нас вот сюда на управление дросселем, а одна вот там вот под коллектором. Дальше что, пока мы убрали одну часть, одну фишку от мозгов, видимо, у нас их здесь две, мы убрали пока одну. И так же самое у нас вот здесь вот была масса. Здесь обычно, как бы в этих фишках все просто, здесь нажимаешь кнопочку, вот этот рычажочек отодвигаешь назад. Но если он бывает закисает, не получается, вот у нас, видим, здесь есть часть, которая выезжает, поставляем отверточку, легенько подвигаем, и у нас начинает все двигаться. Могут закиснуть, могут сниматься немножко тяжеловато. Также дальше по своим форсункам, тут у нас все понятно с этими фишками. Так, как бы так светом сделать. Нажали, убрали. Мы сейчас всю эту проводку полностью откинем в сторону. И дальше, что у нас здесь было еще? Вот у нас шли вот эти вот жмуты, уходят вниз под кондиционер. Но кондиционер там у нас идет отдельная фишка. Вот это у нас пошла на давление масла, находится над кондиционером. И так, дальше у нас вот эта вот фишка, я так понимаю, это у нас идет на датчик распредвала, стоит он у нас вот здесь. И тоже неудобная немножко фишка идет на радиатор. Неудобно, потому что ее тяжеловато там долезть, чтобы нажать кнопочку для щелкания. И так же самое у нас проводка заходит вот здесь вот, вставляется. У нас здесь была вот такая вот для нее защитка. Видим, она ее прикрывает. Выглядит она у нас вот так. Стоит вот таким вот образом крышки. Здесь у нас пролаживается проводка. Вот ее две защелки, она у нас вот так вот заезжает в крышку. Просто ее оттуда тянем, она у нас выщелкивается и выезжает. И чтобы выдать эту проводку, нам немножко мешал сам вот этот крюк. Пришлось его открутить, чтобы никаким образом не повредить проводку. Дальше сейчас мы отключаем форсунки и провод выкидываем полностью в сторону. Дальше снимаем крышку. Можем ее, кстати, вот сейчас даже уже снять. Она у нас сдвигается в сторону. Здесь у нас стоит цельный модуль. Идет на одной фишке. Фишку отключаем, модуль убираем. И можем откручивать клапанную крышку по кругу. Что ж, давайте будем рассматривать дальше, что мы тут делали.
Полез я к этой стороне, видим, подключал все фишки, тут как бы, ну, все понятно, подкручивал, фишки здесь не проблема, здесь их идет сверху, вот здесь, здесь снизу, вот еще одна фишка осталась, я ее еще не отключил пока месть. Хотел снять вот эту вот часть, здесь идет 2 патрубка на печку и также большой патрубок на радиатор. Чтобы мне было удобнее, я сразу снял аккумулятор, убрал подставку, здесь подставка держится на 3 болтах и проводка тоже держится к самой подставке. Как бы здесь ничего сложного, это мы все убрали. Дальше хотел уже снимать вот эту вот часть. Видимо, у нас вот здесь идут болтики, но, наверное, будет лучше их показать, где они находятся, когда я уже ее сниму полностью, потому что сейчас их видно плохо. Но переместился сюда, видел, вот видим, снизу идет труба железная, и она прикручивается к этой части, я не знаю, к этой приблуде, что тут есть термостат, нету. Короче, вот к этому баллончику. Стал смотреть, куда же она уходит, сама эта трубка. Думаю, надо что узнать, что это такое вообще. Снял теплозащиту. Чтобы убрать саму теплозащиту, мне пришлось пооткручивать. Здесь у нас был такой же самый прикручен подъемный крючок. И здесь под проводку такой небольшая такая железячка держала проводку лямбда-зонда, видим. Мы их тоже убрали. Сама защитка у нас держится на 3 болтах. И через одним болтом держит еще так же само и под щуп. Саму трубочку. Щуп мы тоже убрали, чтобы с ним ничего не случилось, чтобы его не обломать. И видим, вот у нас от помпы идет тоже прикрученная труба, проходит под коллектором. Туда, так понятно, я ее не стал откручивать. Думаю, откручу отсюда, чтобы откинуть эту часть в сторону. Видим, у нас один болт у меня получилось открутить, второй вот он у нас стоит. Открутить у меня не получается никак. Там внутри идут у меня звездочки. И, как сказать, они уже заржавели полностью. И внутри получается просто уже круглая. Поэтому сейчас дальше мы будем вынимать выхлопной коллектор. Полезем вниз, открутим его от штанов. Так же самое он там прикручен у нас к блоку. Есть крепежи. И открутим его здесь от самой головки. Тут все болты видно их хорошо. Вытащим его сюда вверх. И потом, наверное, открутим от помпы. Вот здесь попробуем. Так вижу верхний болт. Здесь хотя бы грани видно внутри, что там звездочка. Не такой ржавый, как у нас был с той стороны. И потом открутим вот эту вот часть. Дальше у нас по проводке, видим, выглядит все вот так. Клапанная крышка у нас снята. Можем позаглядывать вовнутрь. Ну, как бы особо интересного мы тут пока ничего не увидим. Видим головочные болты. Вот у нас идут, можем посмотреть по нумерации, как у нас идут бугеля. Они у нас пронумерованные по заводу. Видим, здесь у нас первый идет, это у нас номер 6. Так же самое здесь у нас идет номер 7. И пошло дальше номер 8. Но это потом мы уже сможем сделать и на столе. Посмотреть их отдельно, все порассматривать, позаписывать, как они у нас стояли, в каком положении. Так как болты и головки у нас видно отлично, и распредвалы нам снимать не придется для того, чтобы снять голову. Так что, друзья, вот сняли мы эту приблуду. Видим, как хотели. Открутили мы ее от помпы. Держится она у нас... 1, 2, 3, 4 на 5 болтах. Здесь еще 2 болта идут, такая небольшая защитка. И вот такая трубочка идет у нас. К сожалению, она у нас, видим, отломалась. Как только мы до нее дотронулись, но у нас идет пластиковая, скорее всего, пересохла. И вот один болт, тот, который я смог все-таки отсюда открутить. Вот можем посмотреть на второй. Видим, он внутри у нас полностью зализан. Тогда пока мы откручивать не будем, уже может при сборке это все переделаем. Этот вернем пока на место, просто его наживем, чтобы знать откуда он, чтобы его не потерять. И вот еще что. Как бы я думаю, может быть получилось это вытащить, не снимая коллектора, под ним протянуть. Но вот есть один момент под своим коллектором. Здесь у нас идет крепление к блоку. Оно у нас было прикручено. И когда стоит коллектор, до него ну никак просто не долезть. Да, еще один момент, совсем забыл, термостат у нас находится вот здесь вот, не знаю, такого будет оттуда видно или нет, наверное нет, но находится он внутри, под вот этими 4 болтиками, вот крутишь, и термостат у нас где-то вот здесь вот стоит. Вот, как я на свет смотрю, мне его видно, так, чтобы как вам показать, не знаю, будет видно или нет, вон, внутри, немножко его, конечно, видно, но очень плохо. Ну, зато мы теперь знаем, что термостат у нас находится вот в этой приблуде. Давайте посмотрим, что у нас еще мешает нашему коллектору. Видим, вот у нас идет шланга на вакуум. Видим, отключили мы ее от самого вакуума, потому что она заходит туда под коллектор. И немножко неудобно. Сами кнопки, которые включают, видны очень плохо. И чтобы ничего не поломать, отключили от вакуума. Так же самое видим, вот у нас идет шлангочка. Она идет у нас с бачка
нижняя, видим, сняли мы ее отсюда. Она у нас идет на подогрев дросселя. И вот та, которая у нас обломалась, которая шла с той приблуды, так же самое идет на подогрев дросселя. Дальше что у нас еще идет по коллектору? Проводка у нас здесь уже вся свободная. И у нас осталась только вот подача на бензина. Как мы ее снимали, видим, у нас надета фишка. Здесь у нас идут две кнопочки. Мы ее немножко отпускаем. Потом вот здесь вот сверху нажимаем сюда, чтобы она спряталась за вот эту вот часть. Синяя фишка, чтобы спряталась. И потом немножко натягиваем, когда она у нас уже спрятана в натянутом положении, мы переворачиваем. И то же самое делаем, нажимаем с другой стороны. И она у нас легко слазит. Дальше теперь нам надо будет спуститься вниз. Там у нас идут вот такие вот подставки под фишки, их надо подключать. И снизу у нас есть перемычка, которая держит сам пластиковый коллектор к блоку. Он у нас идет глубоко вниз, опускается. Ну, лучше сейчас мы спустимся и покажем, это будет лучше, чем я стою здесь просто рассказываю. Спустились мы вниз, видим, мы почти всю проводку подщелкивали. И вот где у нас идет эта перемычка, не знаю, видно из-за проводки плохо, видим, вот у нас идет такая Г-образная железячка с двумя звездочными болтиками. Один к блоку, один к всасывающему коллектору. Отключаем ее полностью, и у нас останется только как-то сливать, наверное, сразу с солью масло, чтобы она не мешала. Будем подвешивать мотор и уже начнем разбирать переднюю часть, чтобы добраться до самого ремня. Давайте пока вместе посмотрим, как у нас здесь идет заведен ремень. Вроде бы сложного ничего. Со шкивка коленвала идет на кондиционер, с кондиционера идет на помпу. С помпы у нас пошло на генератор, с генератора на натяжной ролик и обратно на шкивок. Сложного ничего. Сам шкивок у нас держится на одном болту. Когда мы его открутим, посмотрим, какой у нас здесь. Ну, скорее всего, здесь у нас нормальная обычная резьба. И потом будем уже снимать сам ремень. С метками, как обычно, мы будем показывать их уже при установке. Пока мы его просто скинем и все. И дальше у нас, насколько я полагаю, уже ничего не мешает для снятия самой головки. Немножко по низу разобрались, шкивок сняли, болт у нас, как и думалось, стоит нормальный, с обычной резьбой. Вот он у нас так выглядит. Сам шкивок у нас идет на шпонке, нижняя шестерня у нас тоже идет на шпонке. Чтобы снять нижнюю защитку, у нас идет 4 болта. И для снятия нижней защиты нам придется снять сам механизм натяжителя. Стоит он у нас где-то вот в таком положении и закрывает вот эту вот часть. Подлезть не получается, когда стоит у нас ролик. Так, ну пока с этим все, да. И верхняя крышка, которую мы снимали, вот эта ответная часть, вот этой сверху, там всего 2 болта, и она просто вытаскивается вверх, ничего сложного нет. Теперь нам надо каким-то образом поддомкратить мотор, убрать подушку. Вот эту часть так же самое мы уберем, наверное, ответную часть, вот эта, которая держится сама подушка. И пока у нас стоит ремень натянутый, попробуем сорвать вот эти вот центральные болтики на шкивках распредвалов. На всякий случай их пометим, где у нас какой первый, второй. Этот у нас будет первый, этот у нас будет второй, чтобы потом их не перепутать. Мало ли, вдруг здесь есть какое-то значение. Снимать мы их будем для того, чтобы снять вот эту вот часть защиты, чтобы нам потом было легче на стол положить, чтобы никак не сломать. Держится она у нас с 3 болтами. Один вот здесь, один так же самое здесь. И вот там вот внизу, вот здесь вот он, еще один, 3 болтика ее держит. Ну, пока мы все. И дальше уже перейдем к раскручиванию болтов самой головки. Здесь у нас идут звездочки. Скорее всего, это 12-е, наверное, или 14-е, не, скорее всего, 12-е звезды. И будем подрывать голову, потом понесем ее на стол, порассматриваем. Сегодня мы разобрались, поснимали шкивки распредвалов. И, ну, или звездочки, там, не знаю, кто их называет. Видим, у нас здесь есть шпонки, но они ставятся в 2 положениях. Видим, всасывающий распредвал у нас шпонка была наверху, а на выхлопном была внизу. Мы их пометили, где у нас первый, второй. И так же самое пометили, куда у нас стояли сами шпонки. Теперь видим, у нас осталось 3 болта, снимаем эту крышечку, откручиваем саму головку. И видим, шпонки, сами шестерни можно было не помечать, мы их не перепутаем. У нас выхлопная шестерня идет с лентой под датчик распредвала. Видим, она у нас отличается. Вот этой крышечке у нас находилось не 3 болта, а 4. Видим, 4-й у нас спрятан вот с левой стороны внизу. Голова снята уже лежит на столе. Сейчас хотим снять всасывающий коллектор.
но до него так просто долезть не получается. У нас идет один болт коллектора, показать, чтобы было видно, вот закрывает дросселем. И здесь снизу, не знаю, будет видно или нет, есть еще один болт, поэтому сейчас надо снимать дроссель. Пока мы головку переворачивали, на ней очень много масляного нагара. Видно, что во всем этом жоре виновата поршневая. Пошлите на нее посмотрим. Немножко свет настроим. Здесь видно прям на самих поршнях у нас куча подзагоревшего масла. Так, ладно, ну что ж, дальше сейчас будем все это разбирать. Пока мы сорвали шкивок помпы, немножко протупил, надо было его сразу снять, пока был ремень. Но уже как и есть. Сейчас снимаем вот здесь с помпы этот патрубок. И у нас получается вот эта вот передняя плита снимется целиком вместе с помпой. И так, что там у нас до этой плиты у нас еще подходит так же самый болт кондиционера, надо будет его убрать. И уже на столе потом будем разбираться с самой помпой, когда снимем плиту отсюда. Ну, дальше, я думаю, тут все просто. Снимаем сам генератор, 2 болта. Убираем сзади всю проводку от генератора и от стартера. Так же самое у нас здесь видим датчик детонации, где у нас стоит. Дальше пошла вниз проводка в поддон, там фишка, это, наверное, на уровень масла у нас идет. И снимаем стартер. Дальше у нас останется убрать только сам компрессор кондиционера. Ну, после того, наверное, мы его сейчас сразу первым уберем, спустим вниз, чтобы он нам не мешал. Снизу у нас он держится раз, два, и он верхний болт, это третий, который нам мешает. Он держится к этой плите. Сейчас мы их сразу все убираем. Блин, везде эти звездочки. Кстати, вот сам слив, про который я говорил в начале. И вот идут эти крепежи, которые у нас держали катализаторы, видимо, они у нас тоже остались на блоке, но сразу их будем тоже убирать, чтобы они нам не мешали. Ага, вот еще про что мы забыли. Идет у нас здесь датчик коленвала. Пока здесь раскручивается, посмотрим на нагар на самих клапанах. Не знаю, может, немножко плоховато будет видно. Ну, как бы его видно, сколько его здесь присутствует. Какая интересная приблуда. Столько болтов на одну дырочку. Там не больше нигде, ни выходов никаких. Не, вот что-то есть, смотри. Вот. Заглушенный. Это он не забитый? Может, и забитый. Ну, попробуй. Ага, забитый. Забитый полностью. С каждого цилиндра получается по одному. Угу, забитый полностью. О, вот он был. О, один более-менее вот сквозной прошел. Вылезло. Это видно даже, да? Ага, плохо, но видно, он телепается, да. У тебя забитый фон. Вот система. Циркуляция не работала, получается, вообще. И вот же найдет. Угу. Ну, она, видишь, там и ЕГР к той приблуде прикрученный. Да. Можно его открутить тоже, разобрать, посмотреть. Разборной, конечно. Да. Так, ладно, пошел я дальше разбирать. Как и говорили раньше, сейчас попротираем, посмотрим нумерацию багельков, как они у нас стояли. Так, это что-то у нас выхлопом ко мне повернул, да? Здесь это у нас какой? Это у нас идет первый, видно. Это у нас идет второй, третий. Но начинается, получается, с всасывающего распредвала. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. И здесь у нас пошел 6, 7, 8, 9 и 0. Поснимали распредвалы. Здесь у нас регулировка клапанов выполняется стаканчиками. Конечно, не знаю, будет вам это видно или нет. Вот мы сняли первый стаканчик с всасывающих. Здесь у нас внутри написано 30X. Так же самое берем другой. Здесь у нас тоже написано 30X. Ну, короче, мы их сейчас все будем пересматривать. И как мы делали с Маздой, вроде бы, тоже записывать в тетрадку, чтобы потом знать, где у нас что, откуда, и чтобы нам было легче регулировать. К примеру, вот на этом, который мы взяли с третьего выхлопного, здесь у нас стоит 24X.
Вот так вот делаем с каждым и переносим для себя, записываем в тетрадку. Здесь у нас что стоит? Здесь у нас тоже стоит 30х. Видим, наверное, тут на всех всасывающих такой размер стоит. Так, ну посмотрим еще одно. Видно, конечно, очень плохо, отражает свет. Вот здесь что-то другое вроде. Здесь вот стоит у нас 28х. Поэтому обращайте на это внимание для себя и знайте, что здесь регулировка у нас выполняется стаканчиками. Как обычно, немножко я протупил, видимо, открутили мы эту переднюю плиту, но я забыл, что у нас это же идет как-то масляный насос, и там идет маслозаборник, поэтому вытащить на месте мы не сможем. Мы тогда открутили здесь помпу, помпа у нас держится на 5 болтах, выходит она у нас отсюда легко. И так же самое мы открутили уже мотор по кругу. Снизу у нас было 3 15 болта, и сверху раз, два, три, 4, 5 болтов, 17 шляпка, и он, видимо, у нас там идет одна как шпилька с гайкой, но что-то у нас с ней не получается. Видать, оно что-то там не родное, потому что он шатается и прокручивается на месте. Сейчас будем пытаться как-то его туда достать, и можно будет мотор уже вынимать на стол. Проверим головку на люфт в клапанах. Так, ты куда вопрос? Чтобы было видно. Так, проверяем мы так каждый клапан. Дальше по этой головке, вот обратите внимание, у нас здесь тут вот такие вот пружины. Ставятся они только в одном положении. Снизу видим расширение больше, сверху идет у нас уже. Давайте покрутим, чтобы было повиднее. Нашли до сальников клапанов, снимаем. Вот они у нас выглядят вот так, сразу с тарелочкой под пружину. И сам сальник полностью идет деревянный, он вообще ни капельки не мягкий. Такое ощущение, что он сейчас лопнет от того, что пересох. Не получается его вдавить даже. Сняли поддон, вот идет то, что нам мешало снять крышку на месте. Это редукционный клапан. Здесь у нас внутри, покажи шайбу. Это такая вот маслоотбойная шайба. Стоит она у нас вот здесь в поддоне, прикручена двумя звездочными болтами. Они находятся у нас там вот внутри. Здесь их будет, наверное, плохо видно. Но здесь они, два болта держат эту шайбу. Так, дальше давайте посмотрим, что у нас по болтам, которые были с передней крышки. Видимо, они у нас идут разные. Вот у нас 3 болта, это идет снизу с поддона прикручено, и потом идут в основном длинные болты, но у нас есть и несколько маленьких, видимо, их у нас здесь 3 штуки. Так, где они у нас стояли? Эти, которые короткие, у нас стояли внутри. Это вот здесь вот у нас был, вот здесь, и то же самое вот здесь выше. Здесь у нас стоят болты короткие. Внутри поддона у нас стоит датчик уровня, с наружной стороны он защелкивается скобой и вынимается через, вынимается вовнутрь. Да, покажу, как он выглядит. Вот выглядит он вот так вот, вынимается внутрь. Сам датчик прикрученный двумя болтами. Находится он у нас вот здесь. Давайте пока посмотрим, что у нас идет по нумерации с бугелями. Здесь они у нас пронумерованы по заводу. Видим, вот у нас идет первый. Сейчас, получается, стоит мотор задом к нам. Он смотрит на нас. Так, дальше идет второй, третий. С нумерацией все понятно. Четвертый, пятый мы никак не перепутаем. По шатунам можем поставить свои номера. Видим, четвертый мы не метили, на остальных мы понабивали. 2, 3 и первый. Решили открутить первый шатун, посмотреть, что у нас. Так, видим, вот у нас здесь набита первая единичка. И решили заранее, как обычно, вдруг шатуны у нас идут колотые, чтобы зарисовать, как они стоят, пометить. Ну, кто смотрел видео, знает, как мы делаем. С одной стороны рисуем, чтобы потом никак их не перепутать. Сняли сам шатун, вытащили поршень, и, как видим, он у нас идет и колотый, и сразу с замком. Внутри. Поршень у нас под своим весом сразу же выпал. Поршневой у нас нету. Посмотрим по вкладышам, что у нас здесь произошло. Так, стой пока весь.
Вот как у нас выглядит вкладыш, наверное, его лучше протереть, чтобы было виднее. Его сожрало полностью. Не знаю, на камере это будет видно, нет. Вот посмотрим, что у нас тут происходит. Смотрите, как его выжрало. Остальные мы пока еще не трогали. Ну, тоже сейчас посмотрим и покажем вам, что у нас с остальными. Это у нас первый цилиндр так выглядит. Давайте, наверное, также посмотрим, где у нас находится перед шатуна. Вдруг кому-то пригодится, может вы их перепутаете. Вот видим, перед у нас выглядит вот таким вот образом. По низу у нас идут здесь два отливчика. Мы вот как поняли, для себя мы, как обычно, здесь немножко запиливаем, чтобы нам было легче. А зад у нас выглядит вот таким вот образом. Видим, у нас здесь идут 3 отлива. Такой как цветочек получается. Да, спереди у нас идут только 2. Вот где 2, это у нас идет передок. Вот так. Виднее он будет. Это у нас зад, напомним еще раз. И так же самое под передней крышкой у нас идет прокладка. Он приклеена хорошо. Наверное, так даже сразу руками ее отодрать не получится. Она у нас идет железно-резиновая. Приклеилась. Выглядит она у нас вот так вот. Видим. Под передней крышкой. Тут же у нас идет как крышка, масляный насос. И здесь сразу переход и для помпы тоже есть. Вся резина осталась здесь. Здесь идет тоже прорезинена. Ну, новую будем ставить, конечно же, новую покажем, как она выглядит. Ага, и отсюда резинки тоже здесь поставались приклеенные. Темно, сейчас получше стало, набрала яркость. Сняли коленвал. По вкладышам они выглядят, коренные вкладыши выглядят намного лучше, чем шатунные. Посмотрим, что у нас здесь стоит. Стоит у нас все в стандарте. На камеру это не будет видно. И так, третий угол. Видим, троечка у нас идет здесь специфический вкладыш для осевого выравнивания. И что еще интересно, здесь стоит вот такой вот интересный сальник. Стоит он наоборот и с какой-то проставкой. Ну, разъедини его просто. Показать. Это сальник коленвала. Стоял у нас, стоит не в ту сторону и подпирается какой-то пластиковой обоймой. Видим, стоял вот так вот. И сюда в него вставлялась вот такая вот пластиковая обоймочка. Выглядит все вот так вот в сборе. Головка у нас собирается ехать на замену направлялок, мы этим не занимаемся. И поэтому давайте сейчас, пока выпала такая возможность, покажем, что у нас идет для нее по номерам. Вот у нас идут направлялки, видимо, две вот такие вот коробочки. Посмотрим ее номера, опять же, может кому-то это пригодится, не знаю, качество, конечно, может мы не рассмотрим. Ну, фирма у нас идет ТРВ. Так, отлаживаем эту сторону. Дальше у нас идут сальники распределов по фирме Elring. Вот, посмотрим их размеры 35, 48 на 7. Вот у нас идет 2 штуки. Дальше у нас идут вот клапана всасывающие. Вот, посмотрим номер, может быть кому пригодится. Идут они в GM. В двух вот таких пакетиках по 4 штучки. Дальше у нас пошли клапана выхлопные. Посмотрим тоже номера, может быть кому-то понадобится. Здесь уже один достаточно, потому что мы их сравнивали между собой. Вот как они у нас выглядят. И второй пакет у нас точно так же, тоже идут по 4 штуки. И дальше у нас пошли сальники клапанов. У нас тут 4 пакетика. Идут они по 4 штучки. И вот их номер. Тоже GM. Да, по выхлопным забыл сказать, это у нас тоже идет GM. Можем посмотреть. По поршням фирма идет у нас Kolben Schmidt. Так, не знаю, сейчас посмотрите номер, будет вам видно или нет, что у нас идет в самой коробочке. Видимо, у нас идет палец и сразу на поршне надеты кольца. Это нижние поснимали. А зачем ты их снимал? Точить же давай. Этот поршень у нас ездил точиться.
точнее ездил с блоком точиться и снимались кольца. Так же самое на поршне есть направление, где идет вперед. Палец, Не знаю, будет видно или нет. Вот у нас стоит здесь стрелочка. И палец как в дизеле усиленный, видишь, внутри. Суженный. Оно на камеру, наверное, не будет. А ровный, смотри, какой узкий, даже здесь толще. Этот узенький какой. На камеру плохо видно сужение. Так, смотрим, мотор у нас уже, ну или блок стоит на столе, готовится под сборку. Видимо, он у нас накрытый. Давайте пока мы пройдемся по тому, что мы будем сюда ставить. И, конечно же, мы будем использовать вот такая вот специальная паста сборочная. Так, дальше, что ж, идем сюда. Это у нас идут коренные вкладыши. Фирма у нас Kolb & Schmidt. Сейчас посмотрим номер. Так, номер, чтобы не отражало. Видим номер. Размер у нас идет 0,25 и сам номер для заказа. Дальше у нас идут вкладыши шатунные. Тоже фирма идет Kolb & Schmidt. Посмотрим заказной номер. Размер тоже у нас 0,25. Давайте как-то так резкость наведем, чтобы номер вам было видно. Не знаю, получится, нет. Что-то 87 409 610. Вдруг кому-то эта информация пригодится. Можем пока открыть, посмотреть, что у нас. Видим, уже начинается сборка. Нижние вкладыши уже положили. Видим, у нас здесь даже вот видно уже паста этой помазана. Вдруг это будет говорить, что мы только показываем. Ну, можем показать, конечно, как и мажем. Здесь у нас уже стоит сальник. Так, блин, а где же эту коробочку дели? Тут сальник интересный, который я вам показывал. Сейчас надо найти коробку, посмотреть, если ее, конечно, еще никто не спалил. Сейчас мы ее поищем. Нет, коробочка у нас вот нашлась. Сальник брался фирмы Elring. Я не знаю, обычно они так номера. Вот идет его номер. Так, посмотрим. Вот так, наверное, будет видно. И также самый размер 80-98 на 14,6. Тут внутри даже лежит какая-то такая типа небольшая инструкция, как его правильно поставить. Но по сути она вам никакой информации толковой не дает. Чисто так, не забыть посмотреть на царапины и выйти. Ну, короче, фигня полная. Особо эта инструкция нам ничем не помогает. Что дальше мы продолжаем собирать. Шел он у нас вот такой вот бумажечки. Дошел он у нас с направляющей, которая помогает его посадить на вал. Сейчас где-то оно здесь уже все валяется. Да, вот. Идет вот такая направляющая у нас была. Здесь был надетый сальник для помощи его установки. В передней крышке у нас находится масляный насос. Разобрали его, чтобы помыть и перемазать. Сейчас покажем, что у нас здесь находится внутри. Видимо, вот у нас идет звезда. Она с таким буртом центрующим. Ставится только в одном положении. Перевернуть ее не получится. Ну, или получится, но нельзя. Дальше у нас вот здесь вот стоит редукционный клапан. Так, вот этой частью он закрывался, да? Это была у нас его пробочка закрученная. Стоит он у нас вот в таком вот положении. Видим. И дальше смотрим. У нас здесь была звездочка. Думали, это просто канал. И решили на всякий случай открутить, проверить. Тут у нас находится второй клапан. Тоже обратите на это внимание. Их здесь идут два. Так, раз, два. Видим, два отверстия. Сейчас это все будет отправляться на мойку, отмываться. Ну, потом собирать уже, я думаю, не надо будет показать, как это у нас собирается. Так, немножко протыкал показать по поводу сальника на передней крышке. Давайте сейчас посмотрим, что у нас здесь стоит. Скажем так, сальник у нас идет упорный. Коробочка от него где-то уже ушла в горы. Давайте я скажу вам его размер. Здесь идет 31,5, 42 на 7. Не знаю, на камеру, наверное, это видно не будет. Ну, сказал так размеры, чтобы вам было легче, если что, его найти. Напомню, он у нас идет с упором. Можно смело его туда забивать. Пока еще у нас здесь все собирается. Видимо, один поршень посадили. Давайте посмотрим. Видим, у нас здесь все помазано этой специальной пастой сборочной, про которую мы говорили. Вот она у нас стоит такого розовенького цвета. Обтяжка у нас делается так: корень по 8 килограмм, шатун по 5. В заднем бугере у нас есть вот такие вот бороздочки, полностью заполняем их герметиком. Они у нас идут с двух сторон. После того, как его опустим, затянем, у нас сверху вылезет герметик, просто его тряпочкой стираем. После каждой обтяжки обязательно проверяем, чтобы у нас вращалось все легко, без усилия.
Обтянули корни, покрутили, проверили. Так же самое обтянули штаны, покрутили, проверили. Должно вращаться все легко. Новая прокладка передней крышки идет у нас в фирме Eldring. Вдруг кому пригодится, можем посмотреть номер для заказа. Будем ставить новое сцепление. Сейчас вот посмотрим, как оно у нас выглядит. Фирму взяли люк. Вот можем на него посмотреть. Вот это у нас сторона ставится к коробке. Так же самое у нас идет новая корзина. Вот, поразглядываем ее. Тоже люк. И всегда интересно, проверено. Как они их проверяют? Мне всегда было это интересно. Сейчас посмотрим саму коробку, посмотрим номера. Может быть, кому-то это пригодится. Так, как говорили, давайте вот просмотрим коробочку. Вот у нас идет коробка люк. В ней у нас было сцепление, как обычно, какие-то там бонусы лежат непонятные. Так, давайте найдем сам номер. Посмотрим. Вот идет номер для заказа. Машина у нас уже стоит здесь. Сейчас будем вкидывать блок, но перед этим поменяем сам выжимной. У нас идет гидровыжимной, видимо, мы его сняли. Снимается у нас, держится на 3 болтиках. Сейчас мы покажем. Стоит здесь, держится на 3 болтах. И отсюда у вас внутри мы отщелкиваем одну защелочку. И вот этой вот частью видим, вот она. Вытаскиваем ее вверх. Отсюда мы ее не отключали. Давайте посмотрим сам выжимной. Видим, вот у нас идет коробочка, фирма Люк. Посмотрим его номер. И что у нас пришло с ним внутри. Видим, вот он у нас идет новенький, здесь закрыто. Как раз там, где мы отсоединили. То же самое внутри еще лежит такой вот переходничок и резиночка. Обратите внимание, что у нас старый снялся с коробки вот с этой резинкой. Что там она есть, и ее даже дают, чтобы поставить новую. Кстати, вот можно посмотреть, не знаю, будет это видно на камеру или нет. Вот он у нас идет новый, видим. Здесь у него написано люк. А вот у нас идет старый. Старый у нас был тоже люковский. Можем глянуть. Не знаю, когда будет видно, не будет. Ну, вроде как должно быть нормально. Резиночку мы уже поставили. Давайте, наверное, покажем, где она у нас стоит, так поподробнее. Виднее. Вот видим, стоит она у нас вот здесь вот. Так, ребята, уже у нас уже стоит, что ж, мы полностью готовы. Сейчас закинем блок, но и как обычно я не буду снимать полностью все, как мы собираем. Единственное, буду только включаться, показывать, и когда мы будем ставить какие-то запчасти, новые там прокладочки, буду показывать эти номера, чтобы вам было легче при заказах. Пока у нас вот все вот в таком вот состоянии, мы по кругу болты наживили, немножко их потянули, но не затягивали. Первым делом, что нам придется сделать, это прокачать выжимной, попробовать, все ли у нас там нормально, чтобы потом вдруг что, если что-то не так, сразу снять. Поэтому эти болты мы пока не затягиваем, просто их немножко подтянули. Прокачивать мы будем очень просто. Видим, вот у нас здесь идет колпачок резиновый, мы его снимаем. Здесь поддерживаем одним крючком, здесь вторым срываем. Немножко приоткручиваем и сделаем мы все очень легко. Возьмем обычный шприц с тормозухой, наденем вот на этот носик и тормозуху сюда угоним. Так сделаем раза 4. У нас должно появиться сцепление. Пришло время поставить помпу. Давайте посмотрим, какая она у нас идет. Ну, визуально вы ее видели. Давайте посмотрим номер по заказу. Взяли перблок, точнее взяли, это клиент нам сам принес. Она у него была. И давайте где-то посмотрим ее номера, поищем, вдруг кому-то пригодится. Ну и пока мы здесь, так же самое смотрим, вот у нас идет пакетик, такая вот прокладочка, идет под всасывающий коллектор. Посмотрим тоже номер фирмы Eldring мы взяли. Сам номер дальше, что у нас, это куда у нас такое? Короче, пока не знаю, куда это у нас. Потом посмотрим. И вот еще какой-то типа подъегеры, наверное, какие-то здесь. Ну, ладно, потом, когда разберемся, повернемся поближе. Но пока у нас здесь приводится головка в рабочий вид. Это можно было накидывать, разобрали, помню, вот эту заднюю часть. Здесь идет такая как прокладочка железная, покажи ее. Вот. Да, у нас вот такая вот, мы ее поднимаем. И видим вот такой вот вид. У нас все каналы полностью забиты. Сейчас будем их вычищать. Посмотрите, как здесь позабивало сажей. Вроде бензиновая, столько сажи, да? А? Вроде бензиновая, столько сажи. Это ж масло жрало. Еще здесь циркуляция тянула.
Короче, как видите, рециркуляция нафиг не нужная опция. Так, что мы еще сюда докупали? Помним, у нас вот эта вот шланга, которая шла вот здесь, вот, нет, не она, вот она, шла на тепло, куда она шла? На рециркуляцию, короче, здесь на термостат, тут сюда вот. Здесь она у нас лопнула, заказали ее новую, и так же само вот эта вот шлангочка у нас была лопнута. Ну, они попересыхали, я не знаю, сейчас если где-то, сейчас я их поищу, найду, вот они у нас валяются, вот, видим, она у нас уже пересохшая, как яичная шкарлупа, разламывается, поэтому они заказывались новые. Вот эта вот короткая шлангочка, которая у нас шла, вот идет ее номер, она у нас была гейтсовская, вот можем посмотреть номер. Так, это сюда. Дальше вот это у нас пришла с вот этой вот резиновой шлангой, и пошел пластик вот до сюда. И с этой частью, видим, тоже пришла резиновая. Чтобы ее поменять, нам пришлось снять мозги с креплением. Она у нас заводится вот здесь, вот на защелочках. И давайте посмотрим ее номер. Она у нас была в оригинале, GM-овская. Так, будет видно вам или нет. Сам номер. Видим, GM, оригинал. Это мы можем тоже выкидывать. Так, вроде показал все, что хотел. Пока месть. Да, вспомнил, вот эта вот часть у нас идет вот сюда вот прокладка. Видимо, она у нас вот такая вот идет вот так. Давайте посмотрим номер. У нас фирма тоже Elring. Мы уже его осматривали, но куда он, мы не знали. Так, а по этой пока мы еще тоже подождем. Это, скорее всего, где-то, наверное, сзади на отвод помпы. Скорее всего, туда, наверное, она пошла. Вот так вот у нас выглядит. Сейчас поставим на место мозги с платформой и будем уже накидывать. Ну да, и, конечно же, сравним прокладку ГБЦ, тоже ее посмотрим. И номер, все по ней посмотрим. Сама ГБЦ у нас идет по Elring. Можно на нее посмотреть. И так посмотрим теперь номер для заказа. Сейчас, секундочку. Перевернем. Вот у нас идет ее номер заказной. Фирма Elring. Сравнили. Она у нас идет точно такая же. Внутри даже лежит инструкция, как правильно затягивать болты, порядок затяжки, сила затяжки. Вот у нас внутри все это есть. Голова у нас уже стоит на месте. Обтяжку мы делали первый раз по 5 килограмм болты, потом второй раз по 10 и третий дотянули по 11. Но как бы я не из-за этого хотел видео показать вам. Смотрите, ставим сейчас вот эту вот переднюю крышку. Здесь у нас идет 4 болта. И как вы можете заметить, один из них идет длиннее, чем остальные. Вот он у нас видно, он немножко длиннее. Вот по нему видно. Ставится он у нас вот сюда вот. Здесь у нас идет выхлопная шестерня, выхлопной распредвал. Почему здесь длиннее? Потому что, видим, у нас здесь идет датчик распредвала, и он у нас вот этим длинным насквозь прикручивается. Блин, забыл как это. Короче, к самой головке насквозь прикручивается. Я так понимаю, что если вдруг с ним что-то случится, и его кто-то захочет поменять, то не снимая вот эту вот, что это такое, типа как какой-то защитки, не снимая ремень, шестерни, его оттуда, короче, просто никак не вытащить. Какая-то вот такая вот история у нас получается. Просто обратите внимание, болтик у нас идет один длиннее, ставится вот сюда вот. Попасть не могу. Вот. Посмотрим номер выхлопной прокладки. Выглядит она сама вот так вот, железненько. Взяли в Elring. Вот можем посмотреть и сам ее номер для заказа. Прокладка клапанной крышки. Видим, вот она в руках, достали мы ее с пакетика. Тоже идет у нас фирмы Elring. Посмотрите, не отражала. Видим. И номер для заказа. Давайте просмотрим по меткам. По распредвалам у нас все очень просто. Мы видим, уже немножко сдвинулась. Вот одна метка у нас идет. И вот вторая. Они должны между собой совпасть, чтобы смотреть друг на друга. Ролик у нас здесь тоже очень простой. Он полностью автомат. Сюда вставляется шестой шестигранник и оттягивается по часовой стрелке. Мы тянем, он у нас отъезжает немножко. Потом опускаем, он сам себе выбирает натяжение. Сейчас пойдем вниз, покажем нижнюю метку. По низу у нас тоже все очень просто. Видим, у нас на шестерне есть полосочка. И снизу на масляном насосе у нас есть вот такой вот, так как его сделать так, чтобы виднее, стрелочка. Совмещаем, это и есть наша метка. Выставляем, все у нас готово.
Делаем несколько оборотов, чтобы убедиться, что у нас все в порядке, ничего не уперлось. И можем собирать дальше. У нас уже полностью все собрано, масло закачали, только что залили тосол. Сейчас давайте попробуем первый запуск, посмотрим, что у нас здесь получится. Вот сейчас будем прогревать полностью до рабочей температуры, подождем, пока у нас не включится вентилятор. Раза, два, три. И будем осматривать все на течи. Надеюсь, что у нас их не будет. Так что ж, стоялась у нас машина уже ночью. Вот мы пришли с утра. Сейчас попробуем утренний запуск, как она у нас запускается. И что бы еще хотел сказать, вчера ее прогрели. До вентилятора все нормально. Здесь у него температуры нет. Теперь это понятно почему, потому что мы вчера смотрели диагностику и температуру. Получается, вентилятор у нас включается аж на 115 градусов. Это, конечно, для нее, наверное, многовато. Здесь тоже идет электронный термостат и куча датчиков. Подпускает он понемножку. Когда в голове у нас идет 110, то в радиаторе у нас где-то еще 20-ка. Потом оно потихонечку растет. И так до 115, пока не включится вентилятор. Вот у нас и утренний первый запуск. Ух ты. Что ж, тогда на этом мы будем с вами прощаться. Надеюсь, наше видео смогло вам помочь, ну или хотя бы просто понравилось. Не забывайте подписаться, поставить лайк, ну и, конечно же, поделиться. Всем до новых встреч, всем пока и всем удачи в ремонте. Увидимся.